Исполнение закона о декоммунизации Украины приобретает все более причудливые формы. Киевский завод «Шампанский Квин» изменил название советского шампанского, который выпускали десятилетия. Имя новой марки выбирали, видимо, недолго. Решили добавить всего один слог. Полюбившийся всем напиток теперь называется «Советовское шампанское». При этом в пресс-службе завода утверждают, содержимое бутылки по составу нисколько не изменилось и осталось таким привычным – советским.